Что такое СИПАП-терапия? СИПАП-терапия – это метод лечения ночного апноэ, который осуществляется с помощью специального оборудования. Аппарат реагирует на малейшее отклонение в дыхании человека от нормы и подает дополнительный воздух через маску. Основным показанием для назначения СИПАП-терапии является храп в ночное время, который сопровождается остановками дыхания. Длительность курса СИПАП-терапии определяет специалист, исходя из тяжести состояния. Более подробно смотрите на нашем YouTube-канале. Приятно быть полезными!